Приветствую всех, меня зовут Наталья. Готовлюсь к Белтайну. Сегодня у нас 29 апреля. Буду делать ведьмины свечи, ведьмин костер. Добавлю лаванду. Лаванда идет для душевного равновесия, гармоничных отношений. Корица, удача, исполнение желаний, гвоздика, успех, процветание, увеличение энергии, пшеница, изобилие, благосостояние, достаток и шалфей. Вот у меня здесь есть шалфей. Шалфей у нас для успеха и процветания. Некоторые этапы вам покажу, ну и, конечно, что в итоге получилось. Подготовила лаванду, корицу, пшеницу. Работаем дальше. Ну, вот так это выглядит. Я все положила в воск растопленный и жду, когда воск у меня начнет остывать, возьмется корочкой. Вот такой у меня шарик. Здесь все травки, пряности. Ну, сейчас буду лепить. Готовы мои свечи. Я их сделала с фитилем. Объясняю почему. Потому что у меня здесь пшеница и корица. И из моей практики пшеница в свече горит очень непросто. И нужен на подмогу фитиль. Поэтому я сделала. Вот такие две свечи ведьмины. Застывают они у меня, еще схватываются. Здесь много трав, пряностей. Всех причастных поздравляю с Белтайном, который у нас будет с 30 апреля на 1 мая. Всем хорошего Белтайна, всех благ, счастья, благополучия.